Привет, ребята! Сегодня я буду разжигать костер методом колодец. Все будет под присмотром родителей, и поджигать будет папа. Сейчас я буду строить колодец. Я кладу палки вот так, по вертикали. Защипьте. Дальше я кладу бумагу, скомкиваю и кладу. Вот. Так вот. Дальше я кладу вот так вот палки. Обязательно на бумагу. Дальше я кладу опять так же, как сначала. Беру большие щипки. Дальше я опять кладу вот так вот. И ставлю две щипки вот так. А потом опять ставлю вот так вот. Папа, поджиги, пожалуйста, мне. Сейчас папа все поправит и поджигет. Папа поджигает мне бумагу. Ставь на паузу, Алис.